Здесь поблизости подобных ресторанов нет, поэтому мы закрываем потребности людей, живущих по соседству, так скажем, ну, всех категорий, и семейных, и тех, кто идет парой, и тех, кто идет один, допустим, кофе там попить или пообедать, и какие-то деловые встречи. То есть здесь можно и какой-то день рождения отпраздновать, и с ребенком прийти, потому что есть хорошая детская. Получается, он многозадачный, то есть у него его целевая аудитория очень широкая. Это большой плюс.